Молитва за Россию. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, грешного. Многомилостивый и всемилостивый Боже наш, Отец, Сын и Дух Святой, Ты, обещавший праведному Аврааму помиловать два великих города Содом и Гоморру, согрешивших пред Тобою, если найдешь в них хотя бы 10 праведников, помилуй, Боже наш, и Русь православную, великую, малую и белую, за молитвы верных Твоих, вопиющих к Тебе день и ночь. Умири гнев Твой праведный, на нас воздвигнутый, и услыши моление всех новомучеников и исповедников российских, жизнь свою за Церковь Твою святую и веру православную отдавших. Не попусти, Владыка, богомерзкому сборищу сатанинскому погубить страну нашу, Церковь русскую и народ православный. Даруй нам, Господи, даруй мужей силы, веры и разума, чтобы они с Твоей помощью сокрушили все козни слуг антихристовых молитвами заступницы земли российской, пречистой Твоей Матери и всех Твоих святых. Да прославим милость Твою к нам во веки веков. Аминь. С нами Бог разумейте, языцы, и покоряйтеся. Яко с нами.